украинский проект, очень сильный, я считаю, этот проект с 23 года, который в клубе Харьков Сити, в нашем клубе, это дети герои. Мы сейчас делаем, что вот сейчас именно мы взяли задачу, поставили пройти диагностику, чтобы дети прошли все диагностику. Потому что дети приходят, Мало того, что у них проблемы с опорно-двигательным, сколиоз и все, у них очень сильно ПТСР. Им нужно работать не только по ортопедии, но и психологами. Потому что, да, потерять кормиться, потерять отца, это дети даже сами не понимают. Они, а да, для них это там как-то еще далеко, но в глубине, когда начинают работать с ними, очень тяжело. И тоже есть свои трудности мы не ожидали даже что <coughs> дети ну, мы приняли решение с клубом с президентом что мы будем проводить диагностику здесь не только от детей но и мам ну или опекунов с которыми они будут и все пришли с проблемами очень большими мы представляем что там еще глубже поэтому мы готовы, мы уже стучим, вы слышите, мы приедете только, вас здесь ближе, ну, вас примут, вас, ну, блин, на каждого ребенка, чтобы вы понимали, три часа выделяется на диагностику.